«Знать, хотеть, молчать и сметь», — завещал араб. «Знай, молчи, желай и смей, если ты не слаб. Если ж слаб, я говорю вовсе не с тобой. Уходи, не прерывай сон мой голубой. Сон мой алый, золотой, сон мой всех тонов, чей усладой каждый миг так цветисто нов. Вижу утро, вижу сад, каждый лепесток, розы губ, воздушный цвет белых рук и ног. Розы губ и губы роз, нежные, как стих, опьяняющий намек раковин немых. Звон струны, сплетение струн, звонкий водоем, тело к телу, взор во взор, сладко быть вдвоем. Раз ты властен, чтоб другой дрогнул, побледнев, знай, что вложен в разум твой вкрадчивый напев. Раз хотеть умеешь ты, научись молчать, взор безгласный для души, прочная печать. Раз цветок тебя глядит, ласки ждет твоей, наклонись к нему нежней, смелым быть умей. Но, любя, не торопи розовой зари, дай раскрыться лепесткам, медленно гори. Из познавших новый день мудрым будет тот, кто увидит мрака в свет полный переход. Венчик нежный обожай, о счастливец ты, видишь, дышат пред тобой яркие цветы. Сада пышного теперь стал ты властелин, где пьянеют грозди роз, мускус и жасмин. Знать, хотеть, молчать и сметь — радостный завет. Этот светлый талисман дал нам Магомед. Помни, сам пророк сказал, бросив луч в мечты: в этом мире я люблю женщин и цветы.